Дорогие коллеги, друзья, меня зовут Сагдеева Юлиана Анатольевна. Я рада приветствовать вас из солнечного Узбекистана, страны, где тепло не только солнца, но и наши пламенные сердца. Позвольте мне начать, и тема моего доклада повествования «Живое наследие Виктора Франкла» в практике Элизабет Лукас. В коллекции Бориса Сергеевича Братуси есть замечательное выражение: ученик – это не мешок, который нужно набить знаниями, а светильник, который нужно зажечь. Каждый из нас с вами является учеником жизни, независимо от того, сколько бы мы с вами не знали и не умели. Эта метафора близка мне и как педагогу, ибо это путь логотерапии, и как человеку, выросшему и живущему на Востоке, где свет всегда был связан с поиском истины, с поиском мудрости. И сегодня я постараюсь передать эту идею в нашем разговоре, сделав акцент не столько на знаниях, сколько на их проживании. И речь пойдет о двух выдающихся личностях – Викторе Франкле и Элизабет Лукас. Их идеи не просто дополнили друг друга, но и превратили логотерапию в целостное, глубокое и практически применимое направление. И если Франкл заложил философский и научный фундамент, то Лукас помогла воплотить эти идеи в конкретных методах работы, сделав логотерапию доступной каждому, кто ищет смысл и хочет помочь другим. И центральное место в их подходе занимает идея монантропизма, признание уникальности и неповторимости каждого человека. И, наконец, мое выступление строится вокруг еще одной фундаментальной идеи, на мой взгляд, аксиомы от Элизабет Лукас. Чтобы практиковать логотерапию, нужно жить логотерапией. Ведь это не просто метод, а способ видеть и понимать жизнь, в которой человек остается свободным и ответственным за то, чтобы она состоялась. И мы отправляемся с вами к истокам пионерского периода всемирно признанного практика логотерапии доктора Элизабет Лукас. И в который раз нам предстоит убедиться в справедливости слов Элизабет Кюблер-Росс о том, что прекрасные люди просто так не случаются. А основанием для нашего путешествия будет являться личная переписка Элизабет Лукас и Виктора Франкла с ее любезного разрешения публичного использования. Формат доклада не позволяет мне подробно останавливаться на каждом письме, но воссоздать, погрузиться и прочувствовать их атмосферу для нас с вами задача вполне реальная. Весной 1968 года она впервые встретила Виктора Франкла. Это случилось в лекционном зале Венской поликлиники университета, где он читал лекцию по логотерапии. Тема лекции не входила в обязательную программу по психологии, и поскольку ее расписание было достаточно насыщенным, ей редко удавалось посещать дополнительные лекции. Однако случай, посланник Божий, как иногда бывает, напишет Лукас, привел меня на лекцию Франкла, название которой пробудило у нее любопытство. После 6 семестров учебы, продолжает она, я уже была знакома с множеством медико-психологических терминов, но о логотерапии к дистанциальном анализе ничего не слышала. Это вызвало у меня вопросы, напишет она, что же это такое? И если сначала меня побудило простое любопытство, то продолжать посещать лекции Франкла побудило нечто большее. А именно внезапная и необъяснимая уверенность, что этот маленький седовласый профессор, стоящий перед кафедром и развивающий свою концепцию человека, был прав. Он будто открыл для меня кусочек истины. Это был ключевой опыт, напишет она, который заставил меня остаться верным ему на протяжении всей моей жизни. Ведь за годы обучения в психологии, повествует Элизабет Лукас, я никогда не испытывала подобного ощущения близости к истинным знаниям. Это не значит, что материал, который я изучала, или теории, которые я читала в учебниках, не были интересными. Лекции по глубинной психологии, например, были захватывающими и давали широкий спектр интерпретаций психических явлений, но эти знания не зажигали во мне искры. И почему-то к концу обучения мне казалось, что я еще дальше от понимания тех истин, к которым я стремилась изначально. Однако в тот первый лекционный час, когда она слушала Виктора Франкла, она услышала несколько простых и трогательных фраз. Человеком движет воля к смыслу, стремление понять свою жизнь в контексте смысла. И эти слова запечатлелись в ее сердце, словно они встретились с бессознательным пониманием их значения.
Он говорил о том, что у нас есть выбор даже в нужде. Он говорил о самопревосхождении. И независимо от того, насколько высоки наши потребности и влечения, мы всегда можем подняться над ними ради чего-то большего. Это было продемонстрировано им на примере голодающего узника концлагеря, отдающего свой последний кусок хлеба. И внезапно перед ней возникло видение. Оно оставалось забытым около 20 лет, пока не всплыло в ее сознании во время лекции Виктора Франкла, которую она посетила, будучи юной студенткой. И далее, с вашего позволения, я продолжу повествование от лица Элизабет Лукас, то есть от первого лица. И сейчас вы видите фотографию из архива Элизабет Лукас. Это единственная доступная фотография того периода, о котором далее пойдет речь. Напомню, что Элизабет Лукас родилась в 1942 году. Это произошло, вероятно, в 1946 или 1947 году. Вена лежала в руинах после бомбежек, но мне, ребенку дошкольного возраста, это не казалось страшным. Напротив, было весело карабкаться по грудам щебня и играть с настоящими кубиками из старых кирпичей. То, что матери жили в постоянном страхе, будто мы, дети, наступим на случайную мину, затаившуюся в воронке от бомбы и готовы взорваться от малейшего толчка, тоже было частью духа того времени, как и похороны подруг из детского сада, умерших от истощения и голода. Моя семья состояла из родителей, бабушки и дедушки по материнской линии. Их дом сгорел во время войны. И меня. Всего нас было 5 человек. И до окончания школы я даже не замечала, что 2 комнаты – это тесное пространство для жизни, потому что слово «дом» ассоциировалось у меня в первую очередь с нашим обеденным столом, за которым мы все сидели, каждый на своем привычном месте. Там читали, ели, шили, мастерили. Позже я делала домашние задания между накрыванием и уборкой стола. Я пачкала стол, снова вытирала его. Там же мы разговаривали. Как прекрасно было это общение в радости и в горе. Мы делились всем, и никто не оставался в одиночестве. Да, старый стол, скажет она, был живым центром нашего дома. Все остальное – кровати, шкафы – это всего лишь мертвый фон. Именно в такой вечер, когда из-за отключения электричества горели свечи, а ветер выл в неплотно закрытых окнах, раскачивая занавески в такт мерцающему пламени, мы сидели вокруг стола. Но в этот поздний час не хватало еще одного члена семьи, не было дома отца. Он задержался на работе дольше обычного. Мать, возможно, уже волновалась, телефона не было, чтобы сообщить о задержке, а времена были очень ненадежные, людей убивали из-за 5 шиллингов. Но в тот вечер у отца была счастливая причина опоздать, он что-то достал или раздобыл. Торжественно открыв потрепанный портфель, он вынул 2 апельсина. Это были первые апельсины в моей жизни. Не знаю, где он их раздобыл, если об этом и говорили в семье, я не слушала. Я хотела только одного – поиграть ими как мячиком. Но мне быстро объяснили, что такие мячики нужны абсолютно для другого. Возможно, мать воспользовалась моментом, чтобы прочитать мне лекцию о витаминах, но это не задержалось в моей памяти. Все мы были взволнованы нежданным подарком. Затем стало еще торжественнее. Апельсины положили в центр стола, и пока мы ели чечевичный суп или похлебку с хлебом, наше ежевечернее меню, взгляды всех притягивали эти нежные блестящие плоды, сулившие сладкий десерт. Сколько лет моя бабушка, дедушка и родители уже голодали? 7, 8, 9. Об этом в семье не говорили, но их исхудалые лица и тени под глазами кричали громче слов. Наконец настал момент. Тарелки унесли на кухню, стол вытерли, и отец взял нож, бережно очистив оба апельсина, чтобы не потерять ни капли драгоценного сока. После этого он разделил их на дольки, пересчитал, поделил на 5 частей и положил перед каждым из нас равную порцию. То, что случилось дальше, навсегда врезалось в мою память. Сначала воцарилась тишина. Все смотрели на свои дольки с вожделением. Потом кто-то, я даже не помню кто, молча передвинул свою горстку ближе ко мне. Остальные последовали его примеру. Бабушка, дедушка,
Мама и папа молча отдали мне свои дольки, а я съела их все за раз. На вкус они были божественны, и я, 4- или 5-летняя, не чувствовала ни капли вины, восторгаясь сладостью перед всей семьей. Но я помню улыбки на их изможденных лицах в свете свечей, и это были улыбки счастья. Этот образ опустился на дно моей души и пролежал там 20 лет, повествует Элизабет Лукас, пока он не ожил в лекционном зале Венского университета. И вот я попала на лекцию Виктора Франкла, седовласого профессора, о котором раньше ничего не слышала. Он вышел к студентам и заговорил на ином языке, чем другие преподаватели. Он утверждал, что человек, хоть и является высокоразвитым животным с инстинктами и привычками, способен подняться над животным началом через самоотдачу, служение смыслу и встречу с другим человеком. Что истина человеческая – это свобода выбирать смысл, который приносит счастье и ощущение предназначения. Не прошло и 10 минут, как передо мной возникли старый стол, коптящие свечи и 4 людей, дающих ребенку свои дольки апельсина. И внезапно я поняла, профессор прав. Самотрансценденция, способная вырасти над собой ради смысла, существует. Более того, это и есть суть человеческого. И психология, игнорирующая это, человека совершенно не знает. Они давно умерли. Ее бабушка, дедушка, родители. Но их отсутствие не умаляет того, что они сделали, напишет она. В вечности остается жест, благодаря которому они отдали мне частичку своей жизни, как и все истинное. Не исчезающий, нетленный. Нашла бы я без них свой путь к сердцам людей как психолог? Задает она себе вопрос. Возможно, а возможно и нет. Так что я желаю вам, напишет Элизабет Лукас, пережить нечто подобное тому, что испытала я в той лекционной аудитории. Пусть эта история пробудет воспоминания о мгновениях, когда вы видели не только человеческое страдание, но и огромный потенциал величия, заложенный в человеке. В психотерапии существует множество зачастую противоречивых направлений, так называемых школ. И каждый психотерапевт знает о важнейших из них, но в какой-то момент он должен выбрать одну, сделав ее так называемой психологической родиной, тем, что он представляет и отстаивает, причем не только внешне перед клиентами и пациентами, но и внутренне, с полной убежденностью. Он должен стоять за то, чему он учит, и то, что он рекомендует. И все мое последующее повествование будет иллюстрацией этой аксиомы. Во мне, напишет Элизабет Лукас, созрело решение. Я буду писать диссертацию по логотерапии. И в своей диссертации она проверила 2 идеи Виктора Франкла, проведя опрос среди 1000 людей. Она столкнулась с трудностью начинать разговор с незнакомыми людьми с улицы, как говорил Франкл. Но большинство респондентов отвечали откровенно. Даже пожилые и больные, напишет она. И Лукас поняла правоту Франкла. Внешний успех не имеет прямой связи с внутренним счастьем, которое зависит от глубины внутреннего мира и способности находить смысл даже в самых трудных обстоятельствах. Однажды пришел Виктор Франкл и заснял процесс уличного опроса на пленку. И с этого момента мы отправляемся с вами к истокам. И наше исследование будет основано на переписке учителя Виктора Франкла и его ученика Элизабет Лукас. И, как вы видите, первое письмо датируется 29 июля 1969 года. Ваш опрос, пишет Франкл, живое доказательство того, что логотерапия может говорить на языке улиц. Передаю вам пленку с записью как символ нашей общей битвы за диссертацию. Жду предварительных результатов. Эмпирические данные станут мостом между клиникой и наукой. В августовском письме 1969 года Франкл пишет: «Спасибо вам за предварительные результаты исследований. Вы правильно отметили, что стремление к смыслу трудно измерить психометрически, но феноменологический анализ может помочь в этом. Например, если бы вы хотели доказать или опровергнуть теорию Фрейда, пишет Франкл, вы бы же не стали спрашивать людей на рынке, есть ли у них эдипов комплекс. Даже если бы они ответили нет, это еще ничего не доказывает.
Логотерапия тоже глубинная психология, или точнее вершинная психология, ведь она занимается анализом существования. Следующие три письма, попавшие в поле нашего рассмотрения, написаны Элизабет Лукас. В первом письме 2 августа 1969 года основная идея следующая. Информация о разработанной ею тесте. 21 октября 1969 года она пишет письмо, в котором делится с Франклом своими мыслями, которые являются результатом ее растущего участия в логотерапии. На тот момент она работала стажером в лаборатории психопатологии университетской психиатрической клиники. К концу 1970 года она завершила сбор данных. Этот год принес ей и личное счастье. В мае она вышла замуж за Герхарда, пилота по профессии, который также заинтересовался логотерапией. Данные были обработаны с помощью факторного анализа в Венском университете, и компьютер тогда еще в зачаточном состоянии, и он выдал очень четкий результат. Это полностью подтвердило утверждение Франкла о взаимосвязи смысла и душевного благополучия. Можете представить, скажет Элизабет Лукас, как радовался Франкл таким результатам. Ведь свои положения он выработал на основе интуиции. И это тестирование эмпирически подтверждало его теории. Я помню, как лежала в постели с пневмонией под Рождество 1970 года, держа в руках распечатки результатов и думала, напишет Элизабет Лукас, это правда. Моя интуиция меня не обманула. Человек – это существо, ищущее смысл. И он страдает, становится несчастным, отчаивается и заболевает, если его поиски не увенчиваются успехом. Но жизнь, наполненная смыслом, напишет она, делает его сильным и устойчивым в любых обстоятельствах. Какое глубокое осознавание для гуманизма по сравнению, в кавычках, с животными теориями инстинктов и обучения. Следующее майское письмо 1971 года. Лукас говорит о том, что она закончила диссертацию. Как только она будет написана и переплетена, она с удовольствием предоставит копию Виктору Франклу. И в 99% случаев исполнение смысла совпало с душевным равновесием. Далее, 12 декабря 1971 года она пишет о том, что еще раз хотела бы поблагодарить Виктора Франкла за хлопоты с ней, за его помощь, за его терпение. Время учебы в университете, напишет она, которое сейчас для меня подходит к концу, возможно, было трудным, но тем не менее оно было богатым на опыт. И мы сможем взглянуть с вами на архивные фотографии архива Элизабет Лукас. Первая фотография касается периода 1971 года, и вы видите, как Элизабет Лукас сдает свою диссертацию Виктору Франклу. Следующая фотография – это церемония награждения Элизабет Лукас. Она находится в центре, слева ее сын, родители, мама и папа. Сзади Герхард Лукас, супруг Элизабет Лукас, и справа супруги Виктор и Элли Франкл. 1972 год, и здесь мы уже видим Элизабет Лукас перед зданием Венского университета с докторской степенью и, соответственно, в компании с отцом логотерапии. А мы с вами переносимся в 1975 год. Письмо Франкла Лукас от 11 апреля 1975 года. Ваше последнее письмо доставило мне огромное удовольствие, и я с радостью поздравляю вас с профессиональными успехами, а также с вашим подходом к работе и исследованиям. От вас, напишет Франкл, можно ожидать многого, и не только в области логотерапии. Я только что, пишет Франкл, получил телеграмму от католической академии во Фрайбурге с просьбой выступить на конференции 10 мая по теме логотерапии. Я с радостью исполню эту просьбу и с нетерпением буду ждать нашей встречи, где вы будете снова основным докладчиком.
В мае 1975 года в католической академии Фрайбурга состоялась знаковая конференция. Франкл, выступая перед переполненным залом, сравнивал современное общество с кораблем, который, обретя технологическую мощь, потерял курс. Логотерапия не философия, а спасательный круг, говорил он. Она возвращает человеку способность видеть маяки смысла в океане страданий. И у нас с вами есть возможность увидеть оригинальную афишу данного мероприятия, которая была сохранена Элизабет Лукас. Приветствие Виктора Франкла, работа о регуманизации психотерапии порядка 1,5 часа. Далее выступала Элизабет Лукас со своим докладом об эмпирической проверке логотерапии, тоже порядка 1,5 часа. Потом ужин и, соответственно, выступление следующих участников. Виктор Франкл был в отличной форме, выступая на лекции в католической академии во Фрайбурге. Он говорил 2 часа без перерыва, и аудитория слушала его без устали. Для меня это был глубокий опыт, напишет Элизабет Лукас. С одной стороны, я снова встретила своего учителя после 3 лет переписки, а с другой, я впервые в жизни поднялась на подиум после него. Я официально находилась рядом с ним как ученик. И несмотря на то, что мы не согласовывали свои выступления, его слова, как всегда глубокие и резонансные, гармонично сочетались с моими скромными размышлениями. Он создал прочную основу, на которой ей было позволено построить свой доклад. Тончайшими мазками он набросал образ человека, напишет она. Существа, которое, несмотря на свою физическую, генетическую предопределенность, в силу своих чувств и жизненных травм, способно подниматься над всем этим на крыльях духа. И именно через этот дух человек формирует свою судьбу и порой бросает вызов тем обстоятельствам, которые его ограничивают. Лукас, напомню, впервые разделившая с учителем трибуну, представила клинические случаи. Вы показали, что логотерапия не абстракция, а практический инструмент, писал ей Франкл после конференции, и теперь Европа услышит ее сердцебиение. Когда я приехала во Фрайбург для своего первого публичного выступления, я была взволнована, вспоминает она. Но слушая речь Виктора Франкла, я забыла о своем волнении. То, что он рассказывал, я знала из его лекций, но теперь я воспринимала это совершенно с другими чувствами. Я уже не была студентом, ищущим истину в антропологии. Теперь через мои руки прошли несколько сотен консультируемых людей, страдающих от депрессий, бедствий. Я знала, что психология имеет ограниченный арсенал против страданий, и многие из этих средств уже устарели. Но я также знала, что с помощью логотерапевтических методов можно значительно облегчить страдания, преобразовать бедствие, и что логотерапия содержит в себе эффективную сыворотку против отчаяния. Некоторые слушатели, напишет она, возможно, уже подозревали, что они стали свидетелями эпохального открытия в психотерапии. Но я была, наверное, единственным, кто знал, насколько был прав Виктор Франкл, скажет она. Опираясь на образ здорового человека, Франкл продолжил развивать свою теорию и повел аудиторию в мастерскую прикладной логотерапии. Он подчеркивал, что логотерапия не навязывает пациенту смысла жизни, а лишь освещает возможные пути, из которых пациент сам может выбрать свой путь. Логотерапевт может только предложить эти возможности и поддержать пациента в их поиске, помогая освободить его от психических блокад и направить его стремление в русло логоса. И симптомы болезни, они часто отходят на второй план как побочный эффект настоящей логотерапевтической работы. Это побочный продукт, скажет Элизабет Лукас, но какой значительный. Еще один архивный документ – это телеграмма с поздравлениями, также сохраненная Элизабет Лукас. Телеграмма ею получена от Виктора Франкла. К концу 1975 года дремлющая доселе вена начала пробуждаться. Врачи, педагоги и даже заключенные писали Элизабет Лукас, вдохновленные идеей, что смысл можно найти в любых обстоятельствах. А в ее кабинете появилась рамка с цитатой Виктора Франкла. «Жизнь требует не объяснений, а ответов».
А мы отправляемся вместе с Виктором Франклом в 1977 год. И он пишет следующее письмо. Дорогая Элизабет Лукас, поздравляю вас с открытием нового консультационного центра и желаю, чтобы вы находили время для логотерапевтических исследований, повышения квалификации и публикаций. Если бы все логотерапевты поступили так, как вы, это было бы гораздо важнее, чем создание какого-то общества или института логотерапии. Поверьте, пишет он, когда я задаюсь вопросом, знаю ли я кого-нибудь более независимого и творческого в области логотерапии, чем вы, я остаюсь в растерянности. И думаю, пока я могу говорить и писать, это обязательно нужно сказать. Когда в тихий час я перематываю свою жизнь как кинопленку, напишет Элизабет Лукас, и размышляю о тех редких звездных моментах, что покоятся в моей памяти как драгоценные жемчужины, в моей душе всплывают слова Виктора Франкла, и я чувствую всякий раз, как на моих щеках появляется влажный румянец. Как бы ни была мала моя работа по сравнению с его, он никогда не заставлял меня почувствовать это. Как психиатр с огромным жизненным опытом и глубоким знанием человеческой природы, он с первого раза увидел мои слабости, напишет она, но он всегда отдавал предпочтение наблюдению и признанию моих сильных сторон. Он любил цитировать Гёте. Если мы принимаем человека таким, какой он есть, мы только ухудшаем его. Но если мы принимаем его таким, каким он должен быть, мы делаем его тем, кем он может стать. И Франкл применил это на практике в отношении меня, напишет она. Его похвала никогда не касалась той женщины, которой я была, а той, которой я должна была стать. И именно благодаря этому он сделал меня той, кем я могла быть. И через год Франкл напишет следующее письмо. Я хочу обратить ваше внимание на то, как бережно и последовательно Франкл усиливает ноодинамическое напряжение для своего ученика. Письмо. Дорогая Элизабет Лукас, возможно, вы еще помните, как я когда-то сказал вам, что теперь могу спокойно умереть, зная, какой у меня ученик. Возможно, мне следовало бы сказать иначе, какой продолжатель моего дела. Изучив две ваши рукописи, Мюнхенской и Венской лекции, я должен сказать, что смогу спокойно умереть только тогда, когда буду уверен, что весь ваш логотерапевтический опыт будет опубликован в виде книги. Я хотела исполнить все пожелания моего старого учителя, скажет она. Но это желание оказалось для меня практически невыполнимым. Как совмещать создание нового консультационного центра, чтение лекций в стране и за рубежом, заботу о муже и сыне, ведение хозяйства, написание книги? Хватит ли у меня для всего этого времени, чтобы восстановить свои силы? Ежедневные беседы с пациентами забирают очень много энергии, скажет она. И многие люди, которые годами работают с психически больными, в конце концов переживают психологический кризис. Профессия психотерапевта прекрасна, но важно помнить, что терапевт никогда не должен переступать определенную черту и должен всегда осознавать свои границы. Моими литературными трудами, напишет она, я обязана господину Франклу, который в 1978 году порекомендовал мне изложить в книге мой тогдашний первый практический опыт. Сама бы я никогда не решилась написать книгу, но он настаивал, и в буквальном смысле в угоду ему появился этот первый труд. Лед тронулся. После защиты диссертации Элизабет Лукас переехала в Пфальц. Здесь теория Франкла прошла проверку реальностью. Один из случаев стал хрестоматийным, и я думаю, он вам знаком. Молодая женщина с обезображенным после аварии лицом, погруженная в отчаяние, обрела надежду, осознав, что ее шрамы стали фильтром, отделяющим искренние отношения от поверхностных. И параллельно Лукас вела переписку с Франклом, обсуждая вызовы практики. «Как отличить подлинный смысл от иллюзий?» – спрашивала она. «Как говорить о духовном с теми, кто видит в человеке лишь биологический механизм?» А Франкл отвечал притчами. «Совесть – компас, но каждый карту рисует сам, и наша задача помочь услышать ее голос». В период с декабря
С октября, простите, по декабрь 1974 года Элизабет Лукас получила еще два письма от своего учителя. Первое письмо касалось того, что ее отчеты – это лучшее подтверждение тому, что логотерапия жива. Он предлагает ей не гнаться за научностью и говорит о том, что порой история одного пациента убедительнее целых томов статистики. Во втором письме он говорит о том, что помните, Холокост не убил веру в человека. Учите их, пациентов, не бояться вопросов, а ответы придут. И он поздравляет ее с Рождеством. Элизабет Лукас наблюдала за Виктором Франклом с трибуны во время его лекции и думала: он выглядит старше, чем она его помнит. Хотя непосвященный человек вряд ли бы угадал его возраст – 73 года. Он выглядел более усталым, чем я его помнила, вспоминает она. И вдруг мне пришло в голову, что однажды он уйдет. Точнее, его смертная часть уйдет, но его бессмертная часть, его мыслеобраз останется. Сможет ли человечество использовать ее идеи? Я, его ученица, едва ли вдвое моложе него, в самом разгаре своей жизни, но кто знает, разве не начали сидеть мои волосы на висках? Разве не приходилось мне уже задумываться о том, как распределить свое время, чтобы успеть сделать все, что уже предстоит? Да, нам обоим еще предстояло пережить нечто важное, благодарность, которую я испытывала. Я должна была выразить ее своему учителю за то, что он вдохновил меня на написание книги Лукаса, о которой он так мечтал. Письмо 10 марта 1979 года, написанное Лукас Франклу, раскрывает глубокое уважение и признательность автора к своему учителю и наставнику Виктору Франклу. Она пишет: внутреннее видение того, что однажды я могу предстать перед вами моим примером и учителем и лично вручить вам экземпляр своей книги, побуждало меня много ночей продолжать писать, несмотря на усталость. И в конце марта в Мюнхен к ним приехал Виктор Франкл с женой. Встреча стала настоящим празднованием книги, потому что мы должны были отпраздновать не только мою первую работу, говорит она, хотя символически. Ведь ни Франкл, ни наша семья, мы не любили алкоголь. Но и недавно завершенную подборку логотерапевтических лекций по вопросам смысла Франкла, отданную в издательство. Она напишет, что они провели незабываемый вечер в ресторане отеля, где чета Франклов остановилась в Мюнхене. Франкл был таким жизнерадостным, каким я его никогда не видела, скажет она. И при расставании он обнял меня, словно предчувствуя свою мрачную судьбу. В тот же вечер у него случился сердечный приступ, и его срочно доставили в отделение интенсивной терапии Мюнхенской университетской больницы, где он несколько часов находился между жизнью и смертью. Из-за строгого запрета на посещение только его жене было разрешено быть с ним рядом. Она осталась дома, ждала новостей, и в этом ожидании Элизабет Лукас нашла для себя подтверждение логотерапевтической мудрости, которую в тот момент она поняла в полном объеме. Странным образом ей было и грустно, и страшно, она переживала за Франкла, но в то же время ощущала странную спокойную уверенность. «Я смогла спрятать весь свой страх, — скажет она, — в осознании того, что я выполнила его самое большое желание, я написала книгу. А тот, кто живет в соответствии с голосом совести, он никогда не попадет в бездонную яму. Тот, кто может оглянуться на осмысленную жизнь, не боится возможной смерти даже своей собственной». К счастью, Виктор Франкл выжил и вернулся в Вену, где оставался в больнице несколько недель. В это время ей пришлось заменить его на конференциях, где он должен был читать лекцию. А что делал он, пока болел? Записывал комментарии и исправления к рукописи ее книги. Следующее письмо датируется апрелем 1980 года. «Тысяча благодарностей за ваш драгоценный подарок ко дню моего рождения, — пишет Франкл, — на который я отвечаю только сейчас, потому что только вернулся из Америки. В приложении вы найдете мое предисловие к вашей книге». На обратном пути из Америки Франкл написал предисловие к ее первой книге. Это был добрый жест с его стороны, и он был для меня настоящим благословением основателя, напишет Элизабет Лукас.
Через некоторое время Виктор Франкл попросил нас отвезти его и его жену в Тюркхайм, в сельскую деревню в 70 километров к западу от Мюнхена, где он хотел провести небольшое мероприятие в память о своем заключении и освобождении в конце Второй мировой войны. Тюркхайм был расположением подле лагеря Дахау, в котором он был отправлен последним после того, как его вывезли американские солдаты едва живого. И после освобождения его и других выживших местные фермеры снабжали продуктами, хлебом, картофелем, кислым молоком. Франкл никогда не забывал об этом в течение 35 лет, и теперь в знак благодарности он приехал отдать дань уважения местным крестьянским семьям. Он пригласил их всех, кто причастен был к этому событию, кого священник помог найти в деревне, на обед в деревенский ресторан. И он, напишет Лукас, подарил им целый день своей жизни. Для нас с мужем, говорит она, которые были слишком молоды, чтобы участвовать в воспоминаниях о войне, это был очень трогательный опыт. Простые пожилые люди, которые когда-то проявили свою доброту, сидели напротив всемирно признанного университетского профессора с влажными глазами, когда он сжимал их руки и выражал свою благодарность. Понимали ли они, что позитивная гуманная психология могла возникнуть в том числе благодаря тем положительным и гуманным действиям, которые произошли в их деревне в 1945 году? Фотография запечатлела как раз-таки этот момент разговора Франкла, соответственно, с пастором. Следующее письмо, 80-е годы, и на слайде мы с вами видим фотографию поздравления Элизабет Лукас с ее вышедшей на тот момент третьей книгой. «Дорогая госпожа доктор», напишет Франкл в письме, никогда в жизни не использовал это обращение, но оно так хорошо вам подходит, что само собой навязывается. Большое спасибо вам за статью, за ваш отчет медицинской конференции в Бремени. Благодаря остаткам вызывающей силы разума, которые я все еще называю своей, пишет Франкл, я сдерживаю искушение сделать вам все возможные комплименты, которые напрашиваются при чтении ваших писем. Ну вот и все, говорит он. Теперь я соберу оставшиеся работы в чемодан, сяду в машину с женой и поеду в РАКС на выходные. В двух вещах Виктор Франкл и я были похожи, прокомментирует этот момент Элизабет Лукас. Первое – это убеждение, что исцеляющая сила дирефлексии еще далеко не исчерпана. На тот момент 80-х годов она занималась именно этой темой. В этот период она плотно исследует этот метод. И второе – это внутренняя потребность время от времени вырываться из городской суеты и уединяться на природе. В своих воспоминаниях о концлагерях Франкл рассказывает, как один из заключенных, находясь на грани истощения, привлек внимание остальных к закату. Этот момент контрастирует с серыми убогими хибарами лагеря и создает очень сильный образ. Тишина нарушается, когда кто-то восклицает, как прекрасен может быть этот мир. Этот момент стал символом для многих поколений, и он призван напомнить о проблесках надежды, которые можно найти даже в самых темных местах. Он также отражает ситуацию в современном мире, где серость войн часто нарушается сиянием надежды на лучший мир. Мать Тереза, Махатма Ганди, Мартин Лютер Кинг, Лев Толстой, Виктор Франкл и другие выдающиеся личности становятся воплощением этой надежды. Их борьба за мир показывает, что культура мира основывается на мировоззренческих ценностях и моделях поведения, отвергающих насилие и культивирующих диалог и терпимость. Как сделать возможность мира реальной? Для реализации культуры мира необходимо преодолеть ограничения, политические, идеологические границы. Для построения культуры мира важно рассматривать человека не только таким, какое оно есть, но и каким оно должно быть, чтобы достичь того, чем оно может стать.
Папа Павел VI в своем послании от 8 декабря 1967 года призвал народы мира отмечать Всемирный день мира 1 января. Этот день был задуман как символ единства всех народов, независимо от их религиозной принадлежности, этнической идентичности, социального положения. Культура мира требует признания культурного разнообразия и ценности толерантности. Франкл подчеркивает, что этика смысла противостоит насилию, так как война, как средство достижения мира, лишь оскверняет цель. И для воспитания новых поколений в духе мира важно понимать, что война не является решением проблем, а мир– это результат усилий, а не борьбы. Только через уважение к культурному разнообразию и отказ от насилия можно строить общество, основанное на мире и согласии. И Франкл призывает к развитию личных и общественных ценностей, которые способствуют миру. Принцип прощения, например, был важным аспектом его философии, особенно в контексте трагедий, пережитых им в концлагерях. Прощение, по его мнению, не только освобождает от ненависти, но и служит основой для построения мира. В работе Франкла «То, что не написано в моих книгах» отмечается, что он поддерживал тесную дружбу с папой Павлом VI. В этой работе Франкл говорит, что и он, и его жена были глубоко впечатлены восприимчивостью Павла VI по поводу аудиенции в Ватикане. Это свидетельствует об уважении между евреем и христианином-католиком и о признании всего хорошего, сделанного обоими. Павел VI признал важность логотерапии не только для католической церкви, но и для всего человечества. Однако наибольшее впечатление на Франкла произвело то, что он услышал на прощание: «Пожалуйста, молитесь за меня». Парадигма для достижения единства, несмотря на религиозное разнообразие. Ценность культурного разнообразия станет основополагающим фактором, способствующим преодолению нетерпимости. И важным аспектом культуры мира является коллективная ответственность за будущее человечества. Франкл считал, что мир зависит от выбора каждого человека. Он приводит примеры своего опыта, когда в концлагере заключенные решали, кем быть: святым или свиньей, порядочным или непорядочным. И подобным образом мир и война зависят от личного выбора, а не только от внешних усилий и условий. Новый взгляд на ответственность человечества за мир был предложен Франклом, который говорил о необходимости создания статуи ответственности в США. Он и Стивен Кови выдвинули проект, согласно которому эта статуя должна была быть такой же высокой, как статуя свободы, символизируя важность ответственности, которая идет рука об руку со свободой. Франкл подчеркивает, что толерантность начинается с принятия другого таким, какой он есть, без навязывания мнения, и становится способом восприятия гармонии в многообразии. Примирение и прощение – это ключевые элементы, которые могут разорвать порочный круг войны и насилия. Как отмечает Франкл, даже те, кто пережил ужасы концлагерей, могут выбрать путь примирения. Важно разделить ненависть к системе и любовь к людям, потому что ненавидеть систему возможно, но ненавидеть человека нельзя. Этот принцип может стать основой для толерантности и мира, который будет основан на принятии и уважении к человеческому достоинству. И следующие удивительные слова прозвучали на Всемирном конгрессе в Вене в 2014 году в докладе Элизабет Лукас. Все на этой земле смешивается, и каждое событие оказывает влияние на другие события. Можно жаловаться на это, протестовать, но мы хорошо знаем, что такие споры по сути своей неконструктивны. Конструктив всегда в творческом «быть за». В данном случае быть за земной шар, который стоит того, чтобы на нем жить. И высказывание Франкла «мир не целен, но исцелим» приобрело особенную актуальность в наши дни. И все же есть большая, великая общность между ними. И именно благодаря профессору Виктору Франклу у нас есть не только ощущение этой общности, но и точные слова для ее обозначения. Каждый человек каждого народа – это духовная личность. Это то единственное основополагающее общее у нас всех.
Это то, что нас объединяет. Духовность и связанные с ней свобода, ответственность, творческий потенциал и неосязаемое, но бесконечное личностное достоинство. И только осознав, что у нас общая боль и общие радости, что все мы от них неотделимы, и приближающиеся мировые катастрофы, такие как изменение климата, затрагивают всех без исключения, мы поймем, что в некоторых вещах у нас только у всех вместе все будет хорошо или плохо. И мы можем с вами сформировать кредо, предлагает Лукас, которое Франкл сформулировал уже несколько десятилетий назад. Монантропизм. Вера в единое человечество, к которому мы все с вами принадлежим. Вера, могущая преодолеть различия, так сильно беспокоящие нас сегодня. Франкл учил же нас, что есть плохие средства, которые способны осквернить самую лучшую цель. Мы – существа, которые принимаем решения, и своими поступками мы пишем книгу истории, где ничего уже нельзя стереть, ни славные, ни ужасные деяния. Но перед нами есть еще некоторое количество пустых, чистых листов, которые в конце концов будут свидетельством от нас, скажет Элизабет Лукас. Так давайте сделаем из этого эпос, который достоин человека. Рождественское чудо. История одного перемирия. Эта история звучит в одной из книг Элизабет Лукас, поэтому я сочла уместным на прощание рассказать ее сегодня и вам. Случай официально задокументированный и представленный на официальных правительственных порталах Соединенных Штатов Америки. Мало кто слышал о моментах человечности в эпоху Второй мировой войны, особенно на Западном фронте 1944 года, где после высадки союзников в Нормандию ярость войны, казалось, стерла все следы братства. Но даже в аду Орденского наступления, начатого немцами за 9 дней до Рождества, нашлось место для крохотного чуда. Этот эпизод, описанный Фрицем Винкеном в мемуарах «Перемирие в лесу» в 1973 году, редкий документированный случай прекращения огня в 1944. Возможно, подобные моменты случались и на других фронтах, но именно эта история, произошедшая в лесном домике, стала символом того, что даже в кромешной тьме войны человечность способна зажечь искру надежды. В канун Рождества 1944 года, в разгар кровавой битвы в Арденнах, 12-летний Фриц Винкен и его мать, спасаясь от бомбежек, укрылись в охотничьем домике близ лесов. Их покой длился недолго. К 24 декабря грохот артиллерии слился с воем сирен, а небо пронзали лучи прожекторов. Тем не менее, рассказ сосредоточен на актуальной теме, на мире. Как можно навсегда предотвратить войны между народами? Как установить мировой порядок? Все, даже ведущие политики, находятся в растерянности. Но у Элизабет Лукас есть совет. Она предлагает позвать на фронт легионы матерей. И они заберут своих детей в форме домой. В этом она абсолютно уверена. Они вырвут из рук своих сыновей и дочерей винтовки и кнопки взрывателей бомб. И прежде всего, пишет она, они увидят во вражеских армиях не врагов, а таких же сыновей и дочерей матерей, с которыми они чувствуют солидарность, потому что эти матери тоже рожали в муках и с бесконечной любовью растили тех, кого теперь бессмысленно приносят в жертву на полях сражений. И так прекратится безумное очернение противников, которое предшествует любой эскалации конфликта. Серьезно, говорит она, позовите матерей на фронт. Даже в самых заблудших мужчинах и женщинах, в экстремистах, террористах, смертниках, они смогут разглядеть детей человеческих, чего не может больше никто, кроме сердца матери. Я слышу, напишет она, как скептики и циники надсмехаются над такими иллюзиями. Хорошо, говорит она, пусть они внимательно прочитают следующий рассказ Фрица Винкена. Исключительный случай. А если и так, разве он не может стать прецедентом? Тем единственным случаем, на который будущие поколения смогут ссылаться в сложных межличностных ситуациях, потому что есть вдохновляющий пример матери. И позвольте мне вновь вести повествование от лица автора.
Когда в тот рождественский вечер постучали в дверь, мы с матерью не могли представить, что нам предстоит пережить. Мне тогда было 12. Мы жили в маленьком домике в Арденнах, недалеко от немецко-бельгийской границы. Отец использовал этот домик до войны, когда ездил на охоту по выходным. А когда наш родной город стал все чаще подвергаться воздушным налетам, он отправил нас туда. «В лесах вы будете в безопасности», — сказал он мне. Но неделю назад генерал-фельдмаршал начал последнюю отчаянную немецкую наступательную операцию этой войны. И пока наш герой шел к двери, вокруг бушевала битва в Арденнах. Мать быстро задула свечи, прошла передо мной и открыла дверь. Снаружи на фоне призрачных заснеженных деревьев стояли двое мужчин в касках. Один заговорил с матерью на языке, которого мы не понимали, и указал на третьего, лежащего на снегу. Она быстрее меня поняла, что это американцы. Это были враги. Мать стояла, положив руку мне на плечо, молча. Мужчины были вооружены, могли бы с силой войти в дом, но они не двигались, они только умоляли глазами. Раненый казался больше мертвым, нежели живым. «Заходите», — наконец сказала мать. Солдаты внесли своего товарища в дом и положили его на мою кровать. Никто из них не говорил по-немецки. Мать попробовала говорить на французском и смогла как-то объясниться с одним из них. Прежде чем заняться раненым, она сказала мне, у них пальцы совсем окоченели. Сними с них куртки и сапоги и принеси ведро снега. Вскоре я растирал посиневшие ноги снегом. Темноволосого звали Джим. Его друга звали Робин. Гарри, раненый, теперь спал. Его лицо было белым, как снег снаружи. Они потеряли свою часть и уже 3 дня блуждали по лесу в поисках американцев, скрываясь от немцев. Без своих тяжелых шинелей они выглядели как большие мальчишки, и мать обращалась с ними соответственно. «Иди принеси Германа», — сказала она мне, — «и захвати картошки». Герман был жирным петухом, которого откармливали в надежде, что отец вернется к Новому году. Теперь птице предстояло выполнить срочную задачу. Пока Джим и я помогали на кухне, Робин заботился о Гарри, который получил пулевое ранение в бедро. Мать разорвала простыню на полоски для перевязки раны. Вскоре по комнате разнесся соблазнительный аромат жареного петуха. Я как раз накрывал на стол, когда снова в дверь постучали. Думая, что это еще больше заблудившихся американцев, я без колебаний открыл дверь. Снаружи стояли 4 мужчин в форме, знакомые мне после нескольких лет войны. Немецкие солдаты. Это были наши. Я оцепенел от ужаса. Несмотря на юный возраст, я знал закон. Тот, кто укрывает вражеских солдат, совершает государственную измену. Нас всех могли расстрелять. Мать тоже боялась. Ее лицо было бледным, но она вышла спокойно и сказала: «Счастливого Рождества!» И поскольку мы с вами рассматриваем прецедент, давайте на мгновение остановимся. Опасная ситуация заключается не только в проблеме измены Родины. Враги, они вот-вот окажутся лицом к лицу. Под угрозой не только мать и ребенок, ненависть народов друг к другу угрожает перечеркнуть рождественское послание. Бесчеловечность грозит победить на всех фронтах. Что может их спасти? Ответ прост, говорит Элизабет Лукас. Стойкая, деятельная любовь в одной из своих самых гениальных форм. Это материнская любовь. Мы потеряли свою часть и хотели бы дождаться до рассвета, объяснил старший унтер-офицер. Можем мы остаться у вас? Конечно, сказала мать спокойно. Вы также можете получить хороший горячий ужин и поесть, пока есть что поесть. Солдаты улыбнулись, с удовольствием вдыхая аромат, доносившийся из полуоткрытой двери. «Но», — продолжала мать решительно, — «у нас есть еще 3 гостей, которых вы, возможно, не сочтете друзьями». Ее голос вдруг стал очень и очень строгим. «Сегодня сочельник», — сказала она, — «и здесь не будет стрельбы». «Кто внутри?» — встревоженно спросил унтер-офицер. «Американцы?» На что мать ответила: «Они такие же потерянные, как и вы. И они также хотят жить». Мать посмотрела каждому из них в дрожащее лицо. «Послушайте», — сказала она медленно,
Вы могли бы быть моими сыновьями, и те, кто внутри тоже. Один из них ранен, он борется за жизнь. Его двое других товарищей заблудились, голодны и устали так же, как и вы. В эту ночь повысила она голос. Мы не думаем об убийстве. Унтер-офицер уставился на нее. На 2-3 бесконечные секунды воцарилась тишина. Затем мать положила конец неопределенности. «Хватит разговоров», — сказала она, хлопнула в ладоши. «Положите свое оружие сюда на дрова и заходите, иначе другие все съедят». 4 солдат, как в тумане, положили свое оружие на ящик с дровами. Мать тем временем быстро говорила с Джимом по-французски, и я с удивлением увидел, как американцы тоже отдали свое оружие матери. И когда немцы и американцы стояли плечом к плечу в маленькой комнате, тут мать была уже в своей стихии. Улыбаясь, она нашла каждому место. 2 из новоприбывших усадила на кровать из-за нехватки стульев. Затем, не обращая внимания на напряженную атмосферу, она снова занялась готовкой. Но Германа не становилось больше, а у нас было на 4 голодных едоков больше. Быстро прошептала мать мне: принеси еще картошки и овсянки. Мальчики голодны, а когда урчит в животе, очень легко раздражаться. И пока я опустошал кладовую, я услышал, как Гарри стонет. Когда я вернулся, один из немцев надел очки и склонился над раной американца. На вопрос матери он ответил, что до недавнего времени он изучал медицину. Затем он объяснил американцу на довольно хорошем английском, что рана благодаря холоду не инфицирована. Гарри просто потерял много крови и нуждается в тишине. И эта сцена тоже заслуживает нашей с вами остановки. Есть спираль ненависти. Кто сеет ненависть, тот пожнет ненависть, гласит народная мудрость. Но есть и спираль любви. И на нее мы можем смело положиться. Кто сеет любовь, приносит такой обильный урожай, что все вокруг могут собирать его вместе. И вот в данном рассказе прорастание урожая материнской любви начинается с немца, который склонился над раной американца. Это некий поклон врагу, и раны начинают заживать. Когда солдаты сидели рядом, они казались мне очень молодыми, вспоминает Фриц. Хайнц и Вилли оба из Кёльна, они были 16-летними. Унтер-офицеру было 23, он достал бутылку вина, а Хайнц нашел буханку черного хлеба, которую мать нарезала. От вина она немножко отложила для раненого, затем она произнесла молитву перед едой, и глаза уставших от войны солдат наполнились слезами. Они снова стали мальчишками, одни из Америки, другие из Германии, все так далеко от дома. И перед полуночью они вышли вместе смотреть на Вифлеемскую звезду, сиявшую сквозь разрывы облаков. Наше частное перемирие, напишет автор, продолжалось и на следующее утро. На рассвете Гарри явно окреп. Мать взбила ему укрепляющий напиток из нашего единственного яйца. Остатки красного вина и сахара тоже пошли в дело. Мы ели овсянку, затем из 2 палок и лучшей скатерти матери сделали носилки для Гарри. Унтер-офицер показал американцам, как добраться до своей части. Он указал на ручей на карте и сказал: идите вдоль него, в верховьях вы найдете свою армию. Медик перевел на английский. «А почему не в Маншау?» – спросил Джим. «Ради бога, нет, нет», – ответил унтер-офицер. «Мы снова заняли Маншау». Мать вернула всем им оружие. «Будьте осторожны, мальчики», – сказала она. «Я надеюсь, однажды вы вернетесь туда, где вам место, домой. Да хранит вас всех Бог». Немцы и американцы пожали друг другу руки, и мы смотрели, как они исчезали в противоположных направлениях. Инцидент, исключительный случай, прецедент. А если бы для тебя и меня это было нормой, что люди могут встречаться друг с другом без страха, что они желанны, независимо от того, здоровы они, больные, чужие, знакомые, молодые, старые, местные, иностранцы, что тогда? Тогда бы, скажет Лукас, наступил настоящий прогресс. Не прогресс технических средств, которые сейчас нас захлестывает повсеместно, а настоящий прогресс человеческого духа. Арденская операция унесла жизни 19 тысяч американцев
и 15 тысяч немцев. Но в ту рождественскую ночь среди снегов и страха несколько человек выбрали не убивать, а делиться хлебом. И в этом заключается главное чудо. 2016 год. Вена. Зал Всемирного конгресса логотерапии полон, но встает в едином порыве «Приветствую, Элизабет Лукас». Эти овации не просто дань уважения, это салют в честь логотерапии. Гул аплодисментов растворяет границы между прошлым и настоящим, и, кажется, вместе с Лукас зал аплодирует и самому Виктору Франклу. Так логотерапия, пройдя через горнило Холокоста и прагматизм 21 века, заявляет о своем бессмертии. И не как музейный экспонат, а как живой инструмент, который продолжает звучать в миллионах сердец. История Франкла и Лукас – это нелинейный путь от теории к практике. Франкл, выживший в 4 лагерях, совершил коперниканский поворот. Не мы спрашиваем жизнь о смысле, жизнь спрашивает нас. Его «сказать жизни «да» звучит набатом стоического триумфа света. Лукас сделала этот манифест рабочим алгоритмом. Она не просто систематизировала подход. В ее руках логотерапия обрела плоть и кровь. Она стала мостиком между экзистенциальной философией и буднями клинической практики. Их вклад – это алхимия взаимодополнения. Франкл вывел человечество из пустыни бессмысленности. Лукас стала терапевтом, указавшим путь к земле обетованной, к повседневному воплощению смысла. Это история, манифест эволюции без предательства. Философское «зачем» обрело практическое «как». И я желаю каждому из нас ощутить хоть раз в жизни сопричастность целостности. Божественному узлу, что связует все воедино, описанную Антуаном де Сент-Экзюпери в его вершинном произведении «Цитадель». Мне достаточно, если хоть раз тебя осенит такое, и ты во всей полноте ощутишь, что значит жить человеком. Ощутишь готовность принимать эту полноту. Она будет возвращаться к тебе, а твои сомнения только недолгая отлучка. Нудными часами учений складываю я в тебя то, что однажды воспламенится от прочитанного стихотворения, отягощая исполнением обрядов и ритуалов царства, чтобы царство проторило путь к твоему сердцу. Ибо нет возможности одарить, если ты не готов принять подарок. Гость не придет, если ты не построил дома, чтобы его принять. Я благодарю вас за внимание. Спасибо. Всего доброго.